Тату. Це модно, красиво, але боляче та небезпечно. Головна особливість малюнку на тілі у тому, що він живе разом зі своїм власником. Тож це мистецтво чи мітка на все життя. Ми запитали бердянці. Як ви ставитесь до людей з татуюванням та пірсингом? Нормально. Ну, що Ні, ні, нічого. Ні, ні, ні. Не дуже. Чому? Ну, мені не подобається. Нормально. А у вас есть татуировка? Нет. Татуировка нормально, а пирсинг нет. Отрицательно. Ну, это не эстетично. Больше негативно, чем позитивно. Потому что, ну, пирсинг, скажем так, ну, можно сделать временно, а потом снять. А вот татуха, она больше на всю жизнь. Такое в старости уже поймешь, что татуировка была лишней. В нашей Библии это же такой большой грех, это же э, как познание, преклонение нечи, силе. Татуировка категорически отрицательна. А чему? Потому что, как бы легкомысленно пойдешь на этот шаг, почти легкомысленно. Потом то не виведеш. татуювання мають характерні риси і діляться на різні види та стилі. Малюнки на тілі з'явилися ще в доісторичні часи і були не просто прикрасою на шкірі людини, а також несли якийсь сенс і значення для Олексія. Татуювання на тілі не просто красиві малюнки, це нагадування про різні події з життя. я ж говорю, 21 піро'як. Скаже кожен, мабуть, второй чоловік ходить з татуровки. У всех практически они есть, и у кого-то, может, маленькие, у кого-то большие. И это вышло уже из этих рамок, и это просто стереотипное мышление еще, наверное, прошлого поколения. Вообще, я, я очень люблю old school то есть, ну, старый стиль, старую школу. А там в основном они все имели какое-то значение, ну, более собственное такое, то есть, татуировки. И как-то, ну, татуировку хотелось, то есть, именно прямо этот стиль я уже для себя решил. И потом как-то пошло, там случилось какое-то событие. Ну, я думаю, надо как-то расставить это в память у себя. После смерти отца я сделал татуировку. Он был строителем, после его смерти у меня мой мастер, авторский эскиз сделал, отец. Расставил на память. Ну, и тут свеча такое вот. Просто память. Для того, щоб зрозуміти чим небезпечні татуювання, треба знати, як проходить сама процедура. Якщо все зроблено за правилами, то тоді пощастить, кажуть лікарі. Якщо ж – ні, рубці – букет хвороб. Сама процедура она является инвазивной, то есть она происходит специальным электрическим прибором с помощью иглы, которая вбивает краски и чернила. В свою очередь, краски и чернила они могут вызывать у человека аллергическую реакцию как сразу, так и через какой-то промежуток времени. Стоит не забывать о качестве красок и чернил, о цвете красок. То есть сами краски при распаде в коже могут вызывать, распадаться на канцерогенные вещества, которые могут вызвать рак кожи у человека. Местная реакция может быть обычный дерматит. Если человек склонен к килоидным рубцам, то какой бы мастер, опытный специалист, который набивает татуировки, не был, он с этим справиться, к сожалению, не сможет. То есть у человека все равно образуется этот килоидный рубец. Лекари радят особую увагу звертать на умовы, в яких наносится татуирование, а также акцентуют увагу на належному догляде за малюнком на шкире. Если человек уже действительно решил, что он пойдет, он должен знать и понимать, куда он идет, в какое место он идет, что это за салон, какой там мастер. То есть, действительно ли он имеет образование, где он получал специализацию, чтобы это не было, допустим, там где-то на квартире подпольно. То есть, смотреть обязательно, как работает мастер, какие иглы он использует. То есть обязательно, ну, идеально, конечно, чтобы мастер использовал сейчас одноразовые иглы. В принципе, они все доступны, уже как бы. Ну, все отходят от этих стерилизаций, тем не менее, все равно человек, он сам, чтобы себя защитить, должен смотреть, какие иглы. Работает ли мастер в перчатках? Они, конечно же, должны быть тоже одноразовые для каждого человека. Он должен обязательно обрабатывать аппаратуру, ну и, конечно же, свое должен обрабатывать рабочее место. Баночки з фарбою та розігріта машинка. До майстра тату Юрія звертаються дуже часто люди, які хочуть прикрасити своє тіло. Він вважає, що на сьогодні татуювання є формою образотворчого мистецтва, та вони не повинні містити якесь конкретне значення. Ну, в нашому обществі так сложилось, що е, перші татуювання набивали не моряки, як в е, більш розвитих странах, а как, как раз вот в таких не столь віддалених місцях. Но это время уже давно прошло. Сейчас татуировка художественная, то, чем занимаемся мы, то, чем занимаются практически все мастера, это такая же форма изобразительного искусства. И она абсолютно не имеет ничего общего с тем временем и с теми ценностями и понятиями, которые были раньше. Очень много факторов сдерживает от первой татуировки. Человек переживает по поводу того, что больно, не больно. Человек переживает э, из-за того, что понравится, разонравится, может надоесть. Очень много мифов, очень много э, ложных каких-то понятий, которые человека ограничивают. И как только он делает первую свою татуировку, он понимает, что он зря боялся, зря переживал, что все не так страшно, что все намного проще. И тогда его, да, его тянет к этому все больше и больше. Всем нравится что-то свое. Очень много вкусов, очень много взглядов, очень много мнений. Кто-то набивает татуировки, потому что просто прикольная картинка. Кто-то годами идею вынашивает, развивает, что-то там прям должно быть все по теме. На самом деле нет никаких критериев, нет никаких определенных правил. Человек делает все, что захочет, и все. У меня очень много клиентов есть, и учителя, есть преподаватели, есть І в органах, і в судовій системі. І очі, очі, вовче везде просто набивают татуировки, в банке, і клієнти ата абсолютно Сейчас это уже вже нигде не влияет ні на что. Якщо ви вирішили зробити собі татуювання, пам'ятайте, що така краса на все життя, і позбавитися тату ви вже не зможете. Будьте обачніші, та робіть те, що вважаєте за потрібне.